Так, всем привет. Сейчас поедем кататься с моим мелким братом. Он будет на квадроцикле. 50 кубов, задний привод, а я буду на Ямахе. Сейчас посмотрим, что из этого выйдет. Немножко покатаемся по бездорожью. Осталось этот квадроцикл достать. Ну как? Сам сможешь? Давай. На, камеру поснимай. Вот как бы мой брат справляется с квадроциклом. Давай, проезд заведется. Подсос, ничего себе, ты шарящий. Подсос, наверное, обратно надо выпустить. Когда разогреется. Ничего себе ты. Шарит парень. Давай, обгоняй меня. Давай, едь, я говорю. Едь вперед.
Приехали куда-то в поле. И что-то я тут заметил какой-то странный дом. Дом на дереве или что-то такое. Стой! Смотри, что увидел. Дом какой-то. Сходим туда? Ну давай, надо, в общем, запарковать. Ты тогда давай. Да у меня подножки-то нету. Ты давай свой поставь близко к моему. И я облокочу на твой. Так, как запарковать кроссовый мотоцикл, если нет подножки, но есть квадроцикл мелкого брата? Так, все, сейчас идем в тот дом. Посмотрим, что там такое. Так, в общем, в этом доме ничего интересного нет. Малой полез туда еще раз. Я думаю, что пока он там лазает, у меня садится батарейка. Надо немного понаваливать вот тут. Такое вот поле как раз перед этим домом. Сейчас немного взрыхлим здесь землю. Так что погнали. Я думаю, будем разгоняться отсюда в обратную сторону. Надо попробовать поставить шлем и снять со стороны, так сказать. Решил ехать домой, я поеду вперед, чтобы немного навалить